Однією із найактуальніших тем останнього часу в Україні стала блокада торгових зв'язків із окупованими територіями. Тому сьогодні ми запитаємо у полтавців, як вони ставляться до цього. Ну, думаю, може нарешті це щось змінить. Просто порох і Гройсман, і всі, ну вони, як на мене, просто зараз цим користаються і кажуть, що, що все у нас буде погано, треба нам вводити енергетичну енергетичний надзвичайний стан і все таке. Ну, а це ж все-таки їхні інтереси. І як мені здається, я цілком її підтримую, ну а з другого боку, то напевне це і не є добре. Я цим не цікавлюся, я не, не знаю, що сказати. Мені це не цікаво. Зараз нам іще одну кризу зроблять, і буде нам, м'яко кажучи, не переливки. Хоча, з іншої сторони, звісно, тут треба вже вирішувати ці блокади, вони це полуміри. Тут вже або потрібно повністю це діло доробити, або переходити чисто на політичні вирішування цих питань. До якої блокади? Я навіть і не знаю. Схемы Порошенко и Каноненко там будут прикрываться. Это да, это позитивно. А то, что не поставляется уголь для работы и нормального функционирования, это отрицательно. А разделить то и это, понимаете, у нас же тут это все сплетено, власть. Сплела и то, и хорошее, и подхорошее. Они там дают свое плохое. Ну вот разделяйте и смотрите, в чем тут. А нам все рассказывают. Для кого-то, понимаете, когда блокада, то у нас там война. Когда блокады нет, у нас там ато. Так разделяйте это, что у нас что, война, или ато, или что, почему там люди гибнут. А вот интересный вопрос: понимаете, у нас идет там ато или какие-то там сопротивления, но при этом спокойно ездят туда-сюда э, эти самые поезда, пароходы, самолеты и так далее. Как это может быть? Да, очень сложно об этой теме говорить, потому что очень много факторов, которые на это влияют и позитивных, и негативных. Самое главное, чтобы все-таки разобрались наши политики. Зависим ли мы действительно, зависит ли Украина экономически от этой торговли или нет? И только это не зависит от этой блокады, которая непосредственно находится сейчас да, на территории Донбасса. А торговля вообще, потому что, насколько я знаю, другие предприятия не прекратили свое сотрудничество с теми же предприятиями из Москвы. То есть торговля идет не только на вот этом фронте, да, на этой линии, не только с углем, а и в других отраслях. Поэтому тут уже мы должны реально понимать, насколько экономика нашей страны зависит от этой торговли. Она зависит только от угля, то есть только энергетика наша зависит от этого. Либо же зависит им очень много других отраслей. То есть конкретно там в Полтаве какое-то предприятие, зависит ли оно от поставщика, от продажи из Москвы. То есть вот это надо непосредственно понимать. То, что говорят блокадники, они говорят, что многие товары, которые идут контрабандой, не за это, то можно их тогда понять действительно что ж, куда же правительство смотрит но я думаю вот последние сегодня даже это уже и Гросман говорит надо создать комиссию и быстренько и наконец встретиться и решить эту проблему